Приветствую вас всех, мои дорогие уважаемые подписчики и не подписчики, и просто зрители канала. Итак, сегодня мы с вами постараемся устранить один небольшой такой косяк, который в принципе проявится на всех практически машинах с механической коробкой передач, а именно скрип в районе, как он там называется, вот там главный стоит, а здесь, по-моему, этот, ну, как вспомогательный этот цилиндр сцепления, который непосредственно давит на вилку и выжимает сцепление. То есть косяк заключается в чем? Ну, может быть, уже у кого-то он и проявился. У меня он проявился где-то на 90 тысячах. Проявляется он в виде скрипа вот такого вот. Когда-то скрип этот может быть сильнее, может быть чуть такой же, как у меня, сейчас не сильно такой громкий. Ну, во влажную погоду он становится громче. Этот косяк тянется еще с гольфов шестых, перешел он на гольфы седьмые и перешел он, конечно же, и на Шкоду Октавию. Вот, сейчас я сниму аккумулятор, сниму вот этот поддон под аккумулятор и буду выкручивать цилиндр. Снимать я буду в процессе, процесс съема, откручивания, это я снимать не смогу, потому что, к сожалению, оператора у меня персонального нету. И третьей руки у меня тоже нету. Вот. Поэтому открутил, включил, показал, что открутил и как открутил, с какими там проблемами и трудностями столкнулся. Это я все буду показывать. Вот. Ну что, приступаем. Сейчас я сниму аккумулятор и сниму поддон. Все. Итак, аккумулятор и площадка под аккумулятор мною были сняты, что позволяет нам теперь без проблем дотянуться вот до цилиндра, добраться. Ну и, соответственно, снять его. В руководстве по ремонту там рекомендуют разобрать вот эту всю систему переключения скоростей, то есть открутить вот эти вот тросиковые приводы отсюда, открутить вот это все дело, короче, и потом все это собрать и отрегулировать вот эти тросиковые приводы. Короче, я таким геморроем заниматься не буду. И почитав на форуме, этим геморроем никто не занимается. Ну, то есть я попробую все-таки открутить его. Ну, возможно, вот с тем болтиком, может быть, возникнут небольшие там трудности. Но я не думаю, что что-то там будет такое сильно тяжелое. Так. Ну, вроде больше таких каких-то проблем не должно быть. Вот. Короче, посмотрим. Посмотрим. Я думаю, все будет нормально. Вот. Теперь про площадку. Чтобы ее снять, вам нужно будет открутить три болта. Один из них находится вот. Вот, вру. По-моему, вот здесь. Или здесь. Неважно. Разберете. Вот тут один. Один болт вот тут находится. Один болт находится вот тут. И один болт находится вот тут. Вот этот вот немножко неудобно было выкручивать, потому что мешает вот этот вот красный провод. Вот. Эти провода прикручены на хомуты. Хомут один находится вот здесь. Один хомут находится вот здесь. Вытаскивать вот эти фишки еще тот секс, потому что там все так неудобно. Поэтому мне было проще откусить хомутики. А вам рекомендую также, чтобы потом вот запастись вот такими хомутами. И, соответственно, потом просто запустить вот в эти крепления новые хомуты и пристегнуть провода обратно хомутами новыми.
Все, больше таких каких-то подводных камней не было. Ну, соответственно, площадку я почистил от накопившегося. Тут накопившейся грязи всякой, там, песка, всякой другой ерунды. Вот. Ну, все. Сейчас я буду снимать данный цилиндрик. И буду показывать, как устранять этот скрип. Надеюсь, все получится, потому что я это делаю первый раз. Соответственно, чисто руководствуясь с такими словесными инструкциями с разных форумов. Ну, в основном с форума по гольфу. Все, давайте, до связи. Итак, продолжаем. Выкрутил я, короче, цилиндр. Как видите, вон дырка, да. Короче, блин, пришлось вот откручивать вот эту распорку, блядь. Называется опора, какая-то распорка КПП. Я вам скажу, ребята, это капец какой-то. Ну, с воспоминаниями, как говорится, матери инженеров-конструкторов и кучей матов. Вот этот болт, он откручивается легко. К тому болту подлезть, это жесть. Это там нужен какой-то настолько хитрый ключ, блин. Даже мне пришлось соорудить вот такую вот, блин, конструкцию для того, чтобы его только типа ослабить. Сразу говорю, подойдет только вот такая головка. Это головка М13, только вот такая вот свинцов, ну такая вот, как много где зубцов. Обычная вот, где как обычный этот головка такая. Вы ее фиг насунете туда. И надо головку брать как можно короче. Вот у меня есть такая головка, вот она длинная, она где-то миллиметров на 5 длиннее стандарт, ну вот той головки, которая у меня там висит. И все, ее вообще-то не надеть. Я его только ослабил. Вот, то есть его только ослабить надо, чтобы его можно было вот так повернуть. И тогда вот через это образующееся, как говорится, такое отверстие можно вот шланг просунуть и вытащить вообще как бы сам цилиндрик. Оп. Так. Цилиндрики нам нужно вот эту вот штуку снять. Вот. Скрипит вот она. Вот даже сейчас я вращаю, там чувствуется такой скрип. Вот он у меня вообще как бы выпал. Вот. Ну, это не важно. Короче, вот такая вот штука. Тут вот, видите, заводская какая-то смазка. Ну, короче, скрипит вот этот вот грибок. Назвали его на форуме по гольфу, его назвали этим сириусовидным телом, блин. Ну, видимо, как будто планета и вокруг нее вот это вот кольцо. Что у нас это, Сириус или Юпитер? Неважно, короче. Сейчас я его сниму. И в качестве смазки народ уже перепробовал, уже много чего перепробовал. И ничего не помогает. То есть обычная смазка, допустим, там графитовая или там высокотемпературные всякие ликвимоли, хватает от 3 дней до недели. И опять начинается это все. Короче, самый лучший результат показала, ну, по крайней мере, человек, который испытал, он потом отписывался где-то через месяц, у него продолжало все работать. Это вот графит из карандаша. То есть я сейчас вытащу из карандаша этот стержень, растолкую его в порошок, порошок засыплю туда и одену обратно вот эту вот пластмассину, одену обратно. Вот. Потому что там довольно плотный получается контакт, и из-за этого смазка обычная, которая жидкая, она вытекает оттуда, то есть и выдавливает. А плюс там еще как бы температура. Ну вот я вот, видите, шевелю, вот придавливаю, шевелю, он у меня уже вот скрипит. Вот. Ну, тут не слышно, оно чувствуется рукой прям. Короче, вот так вот. Сейчас я сделаю.
Но, говорю, снимать это все дело, это жесть. Это жесть. И обязательно, обязательно ключик на 13 вот такой вот накидной. Потому что вот этот болт с этой стороны, вот с этой стороны, другим ключом и головкой тоже не открутить. Только накидной ключик поможет вам решить эту задачу. Все остальные болты, в принципе, снимаются легко. То есть шланг я тоже снимать. Итак, я вот снял вот эту штуковинку. Вот она, что из себя представляет. Так, сейчас. Ну, по-другому. Ага. Давай, фокусируйся, гад. Итак, короче, видите, там уже выработка. Вообще, конечно, самое нормальное это заказать и поставить вот такую штучку новую. Потому что, видите, уже видно, да, наверное. У меня здесь уже дырочка такая проживалась. Но это почему? Это потому что там, не знаю, там смазка, наверное, какая-то идет все-таки с завода. Ну, за 93 тысячи, 92 там с копейками, ну, почти 93, она выработалась. И видите, уже даже на самом шарике, блин, не знаю, видно, не видно. Ну, видно, наверное, да, отражает. Вспышка то нужна, то не нужна, вот фиг поймешь. Короче, это, ну вот, видите, тут такие как бы вот раковинки уже пошли, небольшие. То есть по существу посмотреть, если можно вот этот шток и вот эту фиговину заказать, если можно отдельно, то, конечно, лучше закажите и поменяйте. Если у вас уже такая проблема вот этого скрипа появилась, то 90% что скрип этот будет именно от вспомогательного вот этого цилиндра сцепления, а не от главного. Но бывает, что и от главного. Но чтобы это, как говорится, понять, просто посадите человека, чтобы он вам понажимал сцепление, и послушайте. То есть, если вспомогач скрипит, сразу слышно, что скрип идет оттуда. Потому что, когда сам сидишь, нажимаешь, такое ощущение, что скрипит педаль. Но и понять, что именно вспомогач, это можно только под капотом, если слушать. Ну, если будет скрипеть именно главный этот цилиндр сцепления, вот этот, то оно, в принципе, скрип тогда, как бы сказать, он тогда идет прямо как бы из-под панели. То есть он еще громче такой и резче. Ну, это, опять же, по словам ребят, которые... Но такой скрип появляется очень редко, очень редко. То есть чаще всего вот это вот скрипит. Почему? Потому что этот узел более нагруженный. В плане, он давит на вилку, и там еще и температура довольно такая приличная. То есть этот узел более нагруженный и скрипит в 90% случаев именно он. Так, сейчас я буду дербанить карандаш и будем засыпать туда графит. Все. Ну вот, я закончил, заложил туда графит. Вот. Ну вот на данный момент вращается, и по крайней мере такого скрипа, как был, ну, пока незаметно. Вот. Вот что у меня получилось. Так, графит я расстал, ну, с помощью шестигранника обычного. Его раз превратил, как говорится, в порошок. Пока вроде нормально. Пока вроде нормально. Вот. Все, сейчас буду собирать все обратно. И там посмотрим, что получится. Надеюсь, поможет. Ну, еще раз повторюсь. У кого есть возможность заказать новый шток, лучше вместе с этой штучкой, закажите. У кого гарантия и заскрипела, обратитесь к финальному дилеру. Они вообще не морочат голову, они сразу меняют весь цилиндр в сборе. Что они не парятся даже вот такой фигней. Вот. У меня как бы
Ну, мне пока неохота заказывать целый цилиндр. Если будет возможность заказать вот шток вот с этой штучкой, закажу и поменяю. Если нет, ну, пока поезжу так. А там придется тогда заказывать и покупать новый цилиндр в сборе. Вот. У меня, еще раз повторюсь, заскрипело на 93 тысячах. Но у меня пробеги в основном трассовые. Это все прекрасно знают. Вот. Я как бы, я живу в таком месте, что у меня нету там огромных пробок, чтобы наматывать там по пробкам сотни километров. У кого режим эксплуатации в основном городской и в пробках, я думаю, заскрипит еще раньше, потому что там работа с сцеплением идет чаще и заскрипеть может раньше, то есть где-то в районе 50 тысяч. Ну тут вообще, вот судя по форуму гольфистов, тут непонятно, там у кого на 20 тысяч заскрипело, у кого на 70, у кого так же, как вот у меня там на 90, у кого на 100. То есть от чего зависит, без понятия. То есть, ну вот такой вот есть косячок. Ну это никак не косячок, это вот ресурс такой вот этой детальки. Все, приступаю к сборке обратно. Все, следующая съемка уже будет. Чтобы вытащить, вот видите, вот этот паз, забыл упомянуть, вот этот паз, вот на этот паз одевается пыльник, вот который стоит пыльник. Его просто вот так вот берете, так чпок, и стаскиваете, он легко очень снимается, поэтому легко его будет снять. То есть не пугайтесь, у вас будет вот так вот пыльник стоять, и будет казаться, а как же мне вот эту штуку снять? Ничего, просто пыльник вот так чик, снимаете, вытаскиваете вместе со штоком, и все, и вперед. Все, пошел собирать. Так, решил снять, как закручиваю цилиндрик, сцепление этот. Вот. Почему? Хочу показать, какая трудность тут есть. То есть открутить это еще это полбеды, блин. Но тут еще и есть трудности с тем, чтобы его закрутить. Но основная трудность это вот с этим болтиком, чтобы его наживить. Поэтому, ребята, если у вас толстые пальцы, позовите себе кого-нибудь с тонкими пальцами. Потому что вы его тогда просто замучаетесь наживлять. Там настолько маленькое отверстие, что даже у меня, видите, да, пальцы такие средние, блин. Я замучился. Блин, у меня аж, не знаю, у меня аж чуть нервный срыв не случился, пока его наживлял, блин, елки. Потому что в таком напряжении там его там еле-еле захватываешь, и чтобы его хотя бы на одну нитку наживить, это вообще жесть, короче. Но опять же, вспомнив мать инженеров-конструкторов, которые не могли тут это немножко хотя бы как-то, блин, продумать, вот эти кронштейны долбаные как-то сделать чуть-чуть так, чтобы можно было подлезть к каждому болту, не разбирая полмашины. Но им-то что, в принципе, им-то пофиг, они все это дело собирают, блин, когда тут ничего нету на конвейере, поэтому им до лампочки тут на все эти проблемы, как говорится. Вот, короче, вот такая ерунда. Поэтому вот этот болтик наживлять, это просто жесть. Обязательно кого-то позовите с тоненькими пальцами. Музыканта, например, какого-нибудь там, не знаю, скрипача, пианиста, блин. У них пальцы длинные, тонкие. Они у вас будут вообще незаменимым помощником во время всех этих операций. Ну вот сейчас у нас уже, ну как, я не скажу, что прям подходит к концу, потому что тут, я говорю, приходится вот, все мешает, приходится поэтому крутить все тут вообще по чуть-чуть, помаленьку, потихоньку. И чтоб я стараюсь еще, видите, наверное, закручивать, чтобы равномерно шло. Ну, то есть один болтик покрутил, второй покрутил, чтобы там ничего не перекосило. Попадать в отверстие вилки, ну там не отверстие, там такое углубление, куда вот эта полусфера заходит, несложно. Вот, потому что как, ну, нормально. Она там как бы встает, когда его вот начинаешь на болты центровать.
то она сама туда вскакивает. Вот. То есть в этом, хоть в этом засад никаких нету, блин, елки-палки. Ну, я теперь, конечно, понимаю, почему эти советуют вот при разборке тут все разбирать, потому что тогда будет, да, легко. Но еще советуют они вот с этим, в книжке советуют этот шланг отцепить. Я, в принципе, тоже хотел его отцепить, но дело в том, что у меня сейчас в наличии в гараже нет тормозухи, чтобы долить, когда прокачивать сцепление, придется прокачать сцепление немножко. Вот, у меня тормозухи нету, поэтому я не стал снимать. А так со снятым шлангом оно немного проще. Проще в каком плане? Вот пыльник, про который, ну, вы видели все пыльники, и вот я говорил, что его там просто снимаешь. То есть снимается он просто, а вот одеть его потом, как говорится, там приходится немножко этот шток вместе с поршнем задавить туда-обратно. То есть его вдавливать, блин, а одной рукой одевать этот пыльник. Ну, тоже я немножко так помудохался, ну, это чуть-чуть, как говорится. А потом, ну, короче, в итоге, после, наверное, там с попытки 5-й, он у меня оделся. Вот. Так что тоже учтите. То есть вдвоем вот эти вот операции, конечно, делать проще. То есть один сжал, второй аккуратненько одел этот пыльник. То есть, ну, в принципе, все остальное тут, все делается в одни руки. То есть, да, в общем, тут все можно одному сделать. Ну, просто, если у вас есть напарник и, как говорится, можно еще и под это дело пивка попить. Вот. И под пивко с анекдотами, шутками, прибаутками все это сделать без проблем. То есть сейчас я вот это вот дело все закручиваю, и остается еще потом вот тот болт, блин, затянуть. Это тоже еще та жесть будет. То есть я его кое-как ослабил. Хотя надо сказать, скажу честно, что болты, ну как, они не затянуты до такой степени, что там их нужно с трубой откручивать. То есть они, в принципе, все, видимо, закручиваются с определенным усилием. И все они закручены, ну, не так уж, прям сказать, сильно. Нормально. То есть обычными стандартными ключами все срывается и откручивается легко. То есть трубы и удлинители применять не требуется. У меня динамометрического ключа нету. Все, я его хочу приобрести. Но все как-то, когда вижу динамометрический ключ в продаже, обычно у меня в этот момент почему-то никогда нету денег с собой, чтобы его приобрести. Ну и хочу такой нормальный, то есть не дешманский. Ну, вот я закручиваю, в принципе, с таким усилием, примерно как вот он был закручен. Вот так вот. То есть все, цилиндрик закручен, все нормально. В принципе, можно проверить, скрипы есть или нету. Что мы сейчас и сделаем. Для начала это вот у меня книжка. Кстати, по Шкоде Октавии А7. Там много есть полезных вещей. Кстати, еще забыл, пока вспомнил, когда снимете цилиндр сцепления, не нажимайте педаль сцепления, не выжимайте, потому что там написано в книжке, то есть там черным цветом прям выделено, категорически запрещено выжимать педаль сцепления после снятия, если трубопровод этот одет, как он, шланготрубопровод нам называется, потому что возможно поломка поршня этого. Ну все, скрипа как такового нету, какой он был раньше. Ну, небольшой остался, такой цыканье такое. Ну, скрипом это уже не назвать, какой он был. То есть там сейчас пока этот
притрется этот графит, я думаю, вообще будет нормально. Ну, то есть, как было, вообще, оно у меня вот прям и при нажатии, и при отпускании. Сейчас это, вот при отпускании на небольшой такой этот скрипец есть. Ну, такой, ну, наверное, слышали, не знаю, может, слышно там, не слышно было. Вот. Ну, и даже в машине, если сидишь, вот. Раньше у меня нажимаешь, когда сцепление, и у меня в машине прям слышно было этот скрип. Сейчас его не слышно в машине. Все, он пропал. А раньше сидишь в машине и такой, нажимаешь сцепление. Я уже, говорю, грешным делом, думаю, может, у меня, я попал в эти 10%, и у меня заскрипел этот главный тормозной. Ой, главный цилиндр сцепления. Но нет. Итак, все, сейчас мне предстоит небольшой секс с этим болтом. И буду собирать уже обратно все. И, как говорится, потом поставлю все, ну, в обратной последовательности, как говорится, все соберу. Ну и машину заведу, проверю, что да как, да почему. Вот. Ну все. Так, прикрутил я сейчас уже площадку обратно под аккумулятор. И хочу остановиться еще на одном таком небольшом нюансе. Когда будете вот это все разбирать, если у вас машина уже долго, то у вас тут понабьется всякой фигни вот в эти вот отверстия. Вот в это, вот в это. Вот. И поэтому желательно иметь под рукой компрессор. Почему? Потому что, видите, здесь стоят у нас болты под торкс. Торкс нужен будет. Сейчас скажу какой. Так, где он у меня? Где он у меня? Где он у меня? Вот он. Это торкс Т-72. Ой, Т-72, уже заговариваюсь. Т-27. Нужен будет торкс. И почему я сказал про компрессор? Потому что если с этих болтиков еще можно вот выковырять, они тут так вот, а вот с того он находится довольно-таки глубоко, вы там не выковыряете. Вот сюда в болтики набивается песок, и все, вы уже ключик этот не оденете вот сюда. Вам будет мешать песок. Если тут можно выковырять, то вот тут вы, вот я сейчас попробую показать. Вот. Видите, там глубоко как находится. Плюс тут еще провода всякие мешаются. То есть довольно будет проблематично. Компрессором дунул и все. Все. Продолжаю собирать дальше. Вот про хомуты, которые я говорил. Вот видите, я просто хомутики завел туда новые. Все, сейчас на эти хомутики прихвачу провода. И все, и никаких проблем. Вот так. Ладно. Итак, уважаемые подписчики. Так, что-то тут расфокусировалось все совсем. Ладно, ну все, вы видите, собрал я все уже в кучу. Вот, провода на хомутах закрепил. То есть сейчас заводил машину, проверил. Сцепление работает, как и работало до этого. То есть идеально. За исключением того, что теперь при выжиме нету никакого скрипа. То есть этот скрип, он еще, знаете, вот как бы, вот, может быть, это субъективное такое мнение, ну, ощущение, вернее. Но вот мне казалось, что вот этот вот скрип, он помимо того, что вот это скрипело, но еще и как-то вот такое чувство, что вот сама педаль как-то даже вот отжималась. И, конечно, я, ну, вернее, не педаль отжималась, а вот даже как-то вот сцепление работало с каким-то вот этим вот таким, как, ну, не так вот, что ли, как-то, ну, не знаю, как это объяснить, ну, не важно, короче. Очень важно то, что наконец-то все это собрал, проверил, все работает. Теперь еще пару нюансов. Перед тем, как снять аккумулятор, ребята, откройте багажник, потому что потом вы его не откроете. А обратно его ставить, для того, если вы там что-то забудете, знаете, как-то будет лень. Как пришлось мне работать без перчаток, потому что перчатки у меня были в багажнике, а аккумулятор я снял вместе с площадкой. И когда захотел взять перчатки,
Я этого сделать не смог, поэтому пришлось работать без перчаток, хотя мне так больше, в принципе, даже и нравится. Но это не важно. Вы учтите, откройте багажник. Дальше. Напоследок, не бойтесь, действуйте уверенно, то есть и все у вас получится. Это раз. И второе, ну, для тех, кто, может быть, не знает, когда снимаете аккумулятор, первый откручиваете минусовую клемму и снимаете, потом откручиваете уже в плюсовую клемму и снимаете. Ставите, подключаете аккумулятор в обратной последовательности. То есть первая плюсовая, вторая минусовая. Объяснять, почему так, не буду. Думаю, сами догадаетесь. Если не догадаетесь, посмотрите в интернете. Вот. Ну, на сегодня, наверное, все. Следующий ролик будет, будем проводить ТО автомобиля. Я вот прикуплю эти клещи, чтобы снимать хомуты. То я вон сегодня попытался обычными плоскогубцами. Видите, блин, хомутом немножко патрубок себе помял. Ну, что, как говорится, дураки учатся на чужих ошибках. Ой, на своих. Вот я, как дурак, не вооружившись нужными инструментами, что-то подумал, что они такие патрубки легко сжимаются. Ага, сжимаются они очень, так довольно-таки трудновато, блин. Поэтому нужны вот эти специальные такие клещи. Ну, как плоскогубцы, только такие они как бы разводные такие. И один усик у него длиннее, один. Типа вот как на газовом ключе. Вот такой вот формы нужны. Вот я, в принципе, хомут ставил назад газовым ключом. Неудобно. Вот. Будем проводить ТО автомобиля. То есть заменим масло, заменим фильтр воздушный, заменим фильтр салона, проверим все патрубки, то есть патрубок турбины на наличие в нем там масла или еще какой-нибудь фигни. То есть, ну, проведем полное ТО, то, что проводят вам, ну и мне, конечно же, в официального дилера. В автосервисе у официального дилера. Вот. Мне осталось до ТО чуть-чуть. Ну как до ТО? То есть я буду это делать ТО на 7500 километров. Фильтр я воздушный менять не буду, потому что он мне проездил зимой. Проездил он всего на данный момент 7000. Ну, сейчас не 7, сейчас он проездил где-то 1500. Вот. Его я менять не буду, но я покажу, как это делается. То есть, хотя ролики и есть в интернете, ну, покажем в комплексе, как провести ТО самостоятельно. То есть, полностью все операции. Приглашу с собой оператора, который будет снимать все в реальном времени. Все будем делать. Пока что все. Надеюсь, информация в этом ролике, которая была показана и озвучена, вам поможет и будет полезной. Все. Ну, хоть никогда не... Ну, ставьте лайки под видео, если кому-то понравилось. Пишите комментарии, спрашивайте, задавайте вопросы. На все, что смогу, на все отвечу. Все. До встречи.